Когда менять цепь ГРМ? Стук на холодную или троит мотор, возможно, цепь ГРМ уже перескочила. Несвоевременная замена цепи ГРМ может привести к перископу фаз и, как итог, загнутым клапанам. Даже при небольшом смещении работа двигателя нарушается, он начинает троить и вяло откликается на газ. У большинства авто цепь ходит 100-150 тысяч, но если стояла дешевая китайская, то может и раньше. Признаком будет при запуске на холодную громкий металлический стук, который пропадает через 3-5 секунд. Не жди капремонта, следи за цепью вовремя. Надежный комплектующий у Longho Parts. Longho Parts.